Это рецепт номер 9, это антипаразитарное средство Кримигна. Кримигна, это... А, там у меня на сайте есть подробное описание, какое растение от каких гельминтов действует отдельно, да, то есть вот это растение против таких гельминтов, это против таких... Я сейчас перечислять это не буду. То есть это мягкое антипаразитарное средство, но опять же я прошу не превышать дозировки. То есть русская душа обычно так, если работает, надо больше. Это не факт. То есть надо ту дозировку, которая является терапевтической. То есть вот этот препарат, он ликвидирует а, различную патогенную микрофлору, грибковые инфекции, улучшает работу кишечника, усиливает желчеотделение, мы знаем, да, что нужен еще а, желчегонный эффект при а, антипаразитарной терапии. Вот. Ну, в общем, вот таким образом, поэтому при очень многих да, гельминтозах, я еще раз говорю, что не буду перечислять, просто почитайте а, на сайте, на сайте звезда, на нашем сайте есть описание.